Друзья, я тут по дороге на работу заехал в один магазин, вот, да не в такой, а где вот морковка, вот эта капуста, свекла и вот эта еда, короче говоря. И обнаружил там вот такое. Представляете? И открыл для себя какой-то новый вкус. Представляете, что делается? Ваше здоровье. Божественно, божественно. Это, кстати говоря, новый камин. Сейчас буду снимать на него новый обзор. А это новый очаг, новинка 25 года. Сейчас тоже буду снимать на него обзор. В общем, работаем, трудимся. Все для вас. Звоните, пишите. Это наше производство каминов и ТВ Тумб. Сделаем вам любой вариант.